В прошлый раз пела лирическую песню нежную, сегодня поешь лирическую песню. Движемся к полуфиналу. И если ты не начнешь открывать новые грани, у тебя будет гораздо меньше шансов попасть в финал. Вокалисты других команд очень сильные, но я не буду теряться на их фоне. И я буду круче, чем все остальные. Я думаю, что она вообще многогранный артист. Верю я, ночь пройдет, сгинет страх. Стоп, стоп, это невозможно. Катюша очень заболела. У нее насморк, горло, температура. Там вообще страх. Тебе надо вообще сейчас молчать. Я выздоровею, я вылечусь. Я не, я, не подведу команду. У тебя есть только два дня для того, чтобы вылечиться. До свидания. До свидания. Она будет веселую песню. Ей нужно много энергии. Я не душу, я Оживай, оживай. Беги. Давай, давай, давай. Катя, Катя, Катя. ночь пройдет, скинет страх. Он пропоет мне новую песню о главном. Он не пройдет нет, чистый, зовущий, славный мой белый день. Сколько зим, ночь была. Потом будет жизнь, сгинет глаз, будет свет. О, про поем не, песню, от главного. о, не пройдет нет, пусть исти забушишь. Девочка, которая болела. Катерина Байко завжди была мрійливою, романтичною на нашем проекте, але сегодня Катя довела, что может быть еще и рок-выконавицей. Наталья, тобі це припало до вподобие? Катюша, я тебя поздравляю. Ты взяла для себя новый жанр. И мне очень понравилось твое настроение победителя. Спасибо. Вот это было круто. Я совершенно не могла предположить, что в тебе столько огня. Тем более, что я знаю, что ты болела. Я очень горжусь тобой, потому что артист должен уметь справляться. Спасибо большое. Ты начала выступ первую. А ты чувствуешь всю эту ответственность за свою команду? Песня мне очень нравится, поэтому мне было довольно-таки легко ее спеть. Я, правда, сначала не поняла, что это вообще за песня. Ти не знала, хто така Жанна Агузарова, це і зрозуміло. І мені пощастило бачити її вживу. Був один концерт, і вона дуже цікаво себе вела за лаштунками. Вона казала: не підходіть камні близько. так Чому вас можуть ударити електричество? Тому Агузарова це легендарна співачка, і ти впоралася класно з пісною. Можу тобі сказати, що зараз біля Каті теж стояти небезпечно, тому що Катя теж ніби не електризована, але від гарного виступу. правда? І зараз маленька рокерша Катерина Бойко чекає на ваші оцінки. Так, давайте кулаки, кулаки сюди. Всі кулаки. не ламай руку. Оскільки це півфінал, і на сцені стоїть не просто учасник проекту Маленькі гіганти, а людина вже з досвідом. Я ставлю тобі високу оцінку, оскільки є ще складність в тому, що саме ти починаєш виступ своєї команди. Моя оцінка. Да! Спасибо. Первые выступы, одразу такие высокие оценки, что ж судьи будут работать далее. Просто первый же номер и сразу такое удачное, и такое исполнение. Я ставлю 9 Это была хорошая работа. Дэвид Битлзленд это не бы десять, не бы 15. Ну слушайте, отличный вал, отличный вал. Наталья. Я просто знаю, что такое э, болеть перед выступлением для вокалиста. Ты вышла и сделала в удовольствие, как могла. Да, там были какие-то недочеты в нотках, но самое главное, что было, ты радовалась музыке и дарила радость людям. Поэтому я хочу тебя поддержать и поставить тебе девять с половиной. Девять с половиной! Молодец! Спасибо большое. Oh! И средний бал Кати Бойко. Девять и два! Да! Неси гарду звездку своему тренеру и передавай питание. Бежи за лошадку. Спасибо. О -о -о -о! О, ты наша дорогая! <свист> ну, ребята, вот у нас есть яркий пример, как нужно выступать. И каждый из вас должен принести высшую оценку, чем Катя.